бы не было дождя-то. Ветер, молнии и гром. Собирайте хлеб, ребята, и скорее несите в дом. Открывай-ка, Петя, двери. Принимай честных гостей. Мы не гости, просто звери. Мы промокли до костей. Разреши нам обогреться. Не гони. Не прогоню. Эка и дождь, куда вам деться? Вот, садитесь здесь к огню. Ко-ко-ко, кто там стучится? Разрешите обсушиться. Норку залило водой. Вот несчастье, вот беда. Да ж, погрейся, бедный ежик. Васька, кот, подай-ка ножик. Раз, два, три, четыре, пять. Так и будем нарезать. Залил дождь мое дупло. А у вас тепло, светло. Можно я у вас побуду? Где ж я хлеба раздобуду? Ведь, наверное, она тоже очень голодна. Правда, есть у нас зерно, да не молото оно. Нужно сделать мельницу, мельницу-вертельницу. Где ж достанешь жерновки, что намелят нам муки? Жерновки достать легко. Тут гора недалеко. Поклонюсь я горушке, помоги нам в горюшке. Есть зерно, да нет муки, подари нам жерновки. И гора кукареку не откажет старику. Ну, а вы нас подождите, никуда не уходите. Высокая гора, ты добра, и ты щедра. Мы остались без муки, подари нам жерновки. Сделаем мы мельницу, мельницу-вертельницу. Угостить гостей нам нечем, нет муки, чтоб хлеб испечь. Мы остались без муки, подари нам жерновки. А содействуй старику. Ко-ко-ко, кукареку. Что за вспышки огневые? Вот уж сколько лет живу, а поверите, впервые вижу чудо наяву.
как по мерке жирновки. Эй, постойте, вы куда? Не сказав спасибо даже. Бьем поклон тебе, гора. До свидания. Нам пора. Ждут, прошу прощения. Гостей угощения. Тук-тук. Непростую мельницу, тук-тук. Будет чудо-мельница, тук-тук. Мельница-вертельница, тук-тук. Тук-тук. Шибче, шибче, крылышки, дайте силушки двум приятелям-дружкам, неразлучным жерновкам. Посмотри-ка, петушок, да ведь это пирожок. А за ним горячий блин. А за ним еще один. За блинами калачи, золотистые гречи. А за ним и каравай! Только лапы подставляй. Ну, спасибо, мельница. Мельница-вертельница. Кушай, зайчик, на здоровье. Растягайчики с морковью. Эти растягайчики очень любят зайчики. Отдохни-ка, мельница. Мельница-вертельница. Накормила сытно всех. Отдохнуть тебе не грех. Что-то я не разберу, кто подъехал ко двору. Здравствуй, дед, царя встречай, хлебом с солью угощай. Чай тебе такая милость, и во сне старик не снилось. Видишь всякое во сне, так что врать не буду. Хоть и царь приснится мне, а проснусь, забуду. Ты чего разинул рот? Брысь отсюда, скверный кот. За водой беги скорей, напоить моих коней. И ты ступай, петух. Ну, старик, избу показывай. Про житье-бытье рассказывай. Даже его не жалуюсь. Пирожками балуюсь. Заходи, коли пришел. Гостем будешь. Сядь за стол. Шибче, шибче, крылышки, дайте силушки двум приятелям-дружкам, неразлучным жерновкам. Что я вижу? Чудеса! Ну и мельница краса! Это мельница-вертельница, мужику не ко двору. Эту мельницу-вертельницу я у деда отберу.
Все ко мне! Сюда! Сюда! Все сюда! Бросай дела! Ой, беда, беда пришла! Кукурику! Царь Андрос длинный нос нашу мельницу увез. Нужно нам его догнать, чудо-мельницу отнять. Вдогонку полечу. Я Андроса проучу. Острым клювом угощу. Когти в голову пущу. Ко-ко-ко, кукареку! На подмогу, петушку! Мы с тобой все съедим. Все съедим. А другим мы не дадим. Не дадим. Ни ватрушки. Ни лепешки. Ни кусочка. И ни крошки. Ты грабитель, похититель. Нашу мельницу отдай. А не то клевать я стану. Когтем длинный нос достану. Будет худо, так и знай. Держите, слуги, крикуна! За хвост ловите дрычуна! Хватайте, накрепко вяжите! Его в колодцы утопите! Ко-ко-ко! Кукареку! Я беды не прощу! Когти в бороду впущу! Будет худо, так и знай! Ты грабитель-похититель! Нашу мельницу отдай! Скорее, слуги! Не звайте! За крылья петуха хватайте! Пожарче печку растопите! И петуха в огне спалите! Thank you.
даже нос и борода. Нету сил. Зашел судух. Ой, убьет меня петух. Петушок летит домой. Тащит мельницу с собой. Делом злодею мука, всем грабителям наука. Все, кто кормит мельница, мельница, вертельница, если только ты не лодырь, если не бездельница. А злодеи, лиходеи, пусть обходят этот дом, кабы мельница случайно не задела их крылом. Мельница, мельница!